Витя общался, но ну, он продает лес здесь на Анжелике. И говорит такую тему, решил записать, потому что это важно. Кому нужно лес, вот идите сейчас покупайте, правильно? Почему? Свет тушат. Свет тушат. Пилорама ну, на генераторе не работает. Если ты раньше позвонил, заказал тебе фуру 3-4 дня, она уже здесь, то сейчас сроки, там 10 дней, 2 недели. Соответственно, тот лес, который есть, он продался. Да. Следующего завоза нету. Соответственно, и цена полетит опять в гору. Всем, кто не успел, ну, да, когда товар... куб звоним, заказываем. Когда, но, когда уменьшается товар, а спрос все равно есть на лес, он, в принципе, плюс-минус всегда одинаковый, то если нету товара, цена будет подниматься. И плюс еще говорят, дизель поднимут на 4 гривны. Слышал, лавно высадка. Все шикарно. Так что, ребята, кому нужен лес по адекватной цене? Почему он сегодня лес? Пока 12,5, я же говорю, неизвестно, что со света. Если начнут тушить, оно опять взлетит. 0,68 88 644 28. Но это цена на 11 тяжелов. Ой, лосопада.